Урок 1. Изучение природы. Доброе утро, Анна. Вы в последнее время были на улице. Погода прекрасная. Джон, ты прав. Я собирался подышать свежим воздухом. Чем ты любишь заниматься на свежем воздухе? Я люблю ходить в походы и исследовать природные тропы. Смена обстановки так освежает. Звучит замечательно. Мне нравится гулять по парку рядом с моим домом. Парк тоже отличный вариант. Приятно просто выйти на улицу и насладиться природой. Определенно. Мне это очень расслабляет, особенно после долгого рабочего дня. Совершенно верно. Это отличный способ зарядиться энергией и очистить свой разум. Я согласен. У тебя есть любимое место на свежем воздухе, которое ты любишь посещать. Мне очень нравится подниматься на смотровую площадку в государственном парке. Виды потрясающие. А, звучит прекрасно. Бьюсь об заклад, там великолепно. Так оно и есть. Если вы собираетесь отправиться в поход, вам стоит как-нибудь присоединиться ко мне. Мне бы очень понравилось. Было бы неплохо исследовать новую открытую площадку. Замечательно. Скоро нам нужно будет спланировать поездку. Я всегда рад, что у меня есть компания. Звучит неплохо. Я с нетерпением жду этого. Отлично, я пришлю вам подробности, как только выберу подходящий день. Урок 2. Празднование праздников. Урок 2. Здравствуйте, Анна. Празднование Вы праздников. готовы к праздникам? Абсолютно. Обожаю это время года. Я тоже. Я уже погружаюсь в праздничное настроение. То же самое и здесь. Вы уже начали украшать свой дом. У меня есть. У меня мерцающие огни и красивое дерево. А, как прекрасно. Бьюсь об заклад, выглядит так уютно и весело. Так и есть. И огни бывают самых разных цветов. Звучит волшебно. Бьюсь об заклад, это поднимает вам настроение. Это действительно так. Я тоже играю рождественскую музыку. Замечательно. Какая твоя любимая праздничная песня? Это непростая задача. Мне нравится «Джингл Беллс» и «Украсьте залы». Это классика. Я сам неравнодушен к «Техги ночи». Ах да, такая красивая и спокойная песня. Определенно. Праздники всегда вызывают у меня такие сентиментальные чувства. Я знаю, что вы имеете в виду. В это время года есть что-то особенное. Совершенно верно. Не могу дождаться, когда смогу полностью окунуться в праздничное настроение. Я тоже. Я в этом уверен, что у нас будет прекрасный сезон. Урок 3. Помощь другу в переезде. Хорошо, Анна, я слышал, ты скоро переезжаешь в новое место. Джон, все верно. Я очень рад этому. Это отличная новость. Тебе нужна помощь с переездом. На самом деле,
Да, мне определенно не помешал бы дополнительный набор рук. Что ж, вы знаете, я всегда рад помочь. Просто скажи мне, когда. Это было бы потрясающе. Я надеялся, что ты так скажешь. Конечно, я рада помочь. Переезд может быть очень хлопотным. Расскажите мне об этом. Нужно так много упаковать вещи и заняться организацией. Готов поспорить. Но с нами вдвоем все пройдет в мгновение ика. Очень на это надеюсь. Я хочу как можно быстрее освоиться. Нет проблем. Просто дайте мне время, и я буду готов к работе. Отлично. А как насчет этой субботы? Тебе это подходит? Звучит неплохо для меня. На этот день у меня нет никаких планов. Отлично. Я очень благодарна за то, что вы нашли время помочь. Не упоминайте об этом. Я с радостью протяну руку помощи. Ты лучший. Я обязательно приготовлю закуски и напитки. Похоже на план. Просто дайте мне знать, когда вы захотите, чтобы я зашла. Сгодится. Мне не терпится закончить этот шаг. Я тоже. Поработать над этим вдвоем будет совсем несложно. Урок 4. Обсуждение вариантов оплаты. Привет, Анна. Я слышала, что ты ищешь разные способы оплаты. Верно. Я пытаюсь решить, использовать ли мою кредитную карту или PayPal. Ах, понятно. Почему вы решили изменить ситуацию? Что ж, я много слышал о преимуществах безопасности использования PayPal. Интересно. Какие проблемы с безопасностью вашей кредитной карты вы испытываете? В основном это риск мошенничества и кражи личных данных в случае взлома данных моей карты. Я понимаю это беспокойство. PayPal действительно обеспечивает дополнительный уровень защиты. Именно так. Кроме того, удобно хранить всю мою платежную информацию в одном месте. Это хорошие замечания. PayPal может немного упростить покупки в интернете. Совершенно верно. И я слышал, что их служба поддержки очень отзывчива, если возникают какие-либо проблемы. Да, это определенно плюс. Компании, выпускающие кредитные карты, могут пострадать больше или промахнуться. Определенно. Я просто пытаюсь взвесить все за и против каждого варианта. Понятно. Вы уже пользовались PayPal или это будет новый опыт? Я использовал его несколько раз, но не в качестве основного способа оплаты. Итак, тогда вы уже знакомы с этим. Это может облегчить переход. Определенно. Честно говоря, я больше склоняюсь к тому, чтобы попробовать PayPal. Справедливо. Если вы чувствуете себя комфортно в безопасности и удобстве, это самое главное. Именно так. Думаю, я попробую и посмотрю, что у меня получится. Похоже на хороший план. Дайте мне знать,
если у вас возникнут другие вопросы. Урок 5. Изучение возможностей волонтерства. Утро. Я слышала, что в последнее время вы решили заняться волонтерской деятельностью. Верно. Мне очень интересно принимать более активное участие в жизни сообщества. Отлично. Какие волонтерские возможности вы рассматривали? В частности, я рассматривал некоторые международные волонтерские программы. Интересно. Что вас привлекает в международном аспекте? Думаю, погружение в новую культуру было бы невероятным опытом обучения. Я вижу в этом привлекательность. Вы имеете в виду какой-то конкретный регион или причину? Меня особенно привлекают программы, посвященные охране окружающей среды. Отлично. Это очень важная и результативная область волонтерства. Определенно. Мне нравится идея внести ощутимый вклад. Совершенно верно. И туристическая составляющая, похоже, была бы очень полезной. Именно так. Судя по тому, что я прочитал, типичная волонтерская миссия длится около 6 месяцев. Ух ты, это значительная затрата времени. Вы готовы к этому? Думаю, да. В моей жизни наступил такой момент, когда у меня есть возможность посвятить такое время. Отлично. И вы застрахованы в рамках волонтерской программы, верно? Да, это одно из ключевых преимуществ. Во время пребывания за границей я буду полностью застрахован. Отлично. Это обеспечивает хорошее душевное спокойствие. Вы уже начали процесс подачи заявки. Пока нет, но планирую сделать это в ближайшие несколько недель. Просто сначала пытаюсь доработать все детали. Что ж, я очень рада за тебя. Похоже, это потрясающая возможность. Урок 6. Дружеское знакомство. Доброе утро. Вы здесь новичок. Не думаю, что мы раньше встречались. Привет. Да. Я только начала работать в офисе на прошлой неделе. А, чудесно. Добро пожаловать на борт. Я Джон, рад с вами познакомиться. Я тоже рад с вами познакомиться. Я Анна, новый ассистент по маркетингу. Отлично. Мы определенно можем использовать новых талантов в отделе маркетинга. Мне не терпится с головой погрузиться и внести свой вклад. Похоже, это отличная компания. Безусловно, у нас здесь действительно фантастическая команда. Уверен, вы отлично впишетесь в игру. Это так приятно слышать. Мне всегда хочется учиться и решать новые задачи. Прекрасный настрой. Именно такой дух мы здесь ценим. Рада это слышать. Я с нетерпением жду возможности познакомиться со всеми поближе. Точно так же. Не стесняйтесь общаться со мной в любое время, если у вас есть вопросы или вы просто хотите поговорить. Это очень любезно с вашей стороны. Благодарю за теплый прием.
Конечно, мне очень приятно. Это отличное место для работы, думаю, вам понравится. Уверен, что так и сделаю. Еще раз спасибо. Я очень рад быть здесь. Отлично, добро пожаловать на борт. Дайте мне знать, могу ли я чем-нибудь помочь. Урок 7. Изучение офисных политик. Привет, Анна. У тебя уже была возможность ознакомиться с политикой компании. Доброе утро. Нет, у меня не было возможности подробно их рассмотреть. Нет проблем. Позвольте мне дать вам краткое изложение ключевых вещей, которые нужно знать. Отлично. Это было бы очень полезно. Я хочу убедиться, что я все понимаю. Потрясающе. Во-первых, нам всегда нравится, когда сотрудники предъявляют удостоверение личности. Понимаю, приятно знать. Есть ли ограничения на количество часов, в течение которых мы можем работать? Отличный вопрос. На самом деле у нас нет строгих ограничений, но мы поощряем баланс между работой и личной жизнью. Замечательно, звучит очень разумно. А как же отпуск и больничный? У нас здесь довольно щедрая политика. Каждый месяц вы получаете оплачиваемый отпуск. Отлично, приятно слышать. А что касается таких вещей, как отчеты о расходах? Ах да, у нас есть простая система подачи заявок и получения возмещения. Отлично, это пригодится. А как насчет возможностей профессионального развития? На самом деле у нас есть отличная программа для этого. Здесь есть много способов учиться и расти. Отлично, я очень рад этому. Есть ли что-то еще, о чем мне следует знать? Дай мне подумать. У нас довольно строгая политика нетерпимости к домогательствам. Безусловно, это очень важно. Я рад слышать, что вы относитесь к этому очень серьезно. Безусловно, это очень важно. Ладно, думаю, это касается всего самого главного. Дайте мне знать, если у вас возникнут другие вопросы. Справлюсь. Большое спасибо Джону. Это очень помогло сориентироваться. В любое время с радостью помогу. Добро пожаловать на борт, я уверен, что вы здесь отлично справитесь. Урок 8. Планирование будущего. Привет, Анна. Ты хоть раз обдумывала свои планы на будущее? Утро. В последнее время я много об этом думаю. Это было бы замечательно. Какие планы вы рассматриваете? Что ж, мне очень интересно получить дополнительное образование. Уверен, это было бы невероятно ценно. На какую область вы смотрите? Я изучаю программы по управлению бизнесом. Думаю, это может открыть много возможностей. Это отличная идея. Уверен, что каждый будет рад такому опыту в команде. Точно, я думаю, это действительно может принести компании пользу в долгосрочной перспективе. Совершенно верно. А что, если не считать образовательного материала? Есть ли другие цели или мечты? Что ж, мне бы очень хотелось со временем взять на себя здесь более руководящую роль.
Это было бы потрясающе. Не сомневаюсь, что у вас есть навыки и желание добиться успеха в этом. Спасибо. Это очень много значит. Я очень рад этим возможностям. Как и должно быть. Я рад поддержать вас всеми возможными способами. Я благодарна за это. Приятно иметь такого воодушевляющего коллегу. Конечно, мы занимаемся этим вместе. Мне не терпится увидеть, куда вас приведет ваше путешествие. Мне тоже это был очень полезный разговор. Есть над чем подумать. Замечательно. Дайте мне знать, если вы когда-нибудь захотите провести мозговой штурм о будущем. Урок 9. Планирование приключений на выходные. Утро. Задумывались ли вы о своих планах на выходные? Привет, Джон. Я надеялся немного осмотреть город. Отлично. Есть ли у вас какие-либо конкретные места, которые вы хотели бы посетить? Что ж, я давно хотела посетить новый художественный музей, который они только что открыли. Отличный выбор. Мы должны отправиться туда в ближайшее время, чтобы избежать скопления людей. Согласитесь, выходные могут быть довольно насыщенными на новых достопримечательностях. Совершенно верно. Может, мы тоже могли бы пообедать пораньше. Мне нравится. Как ты думаешь? Есть рекомендации по ресторанам в этом районе? Всего в нескольких кварталах от музея есть высококлассное бистро. Отлично. Похоже, это идеальный план. Я в восторге от одной только мысли об этом. Я тоже думаю, что это будет отличный способ провести субботу. Определенно. Будет приятно выйти из офиса и насладиться городом. Совершенно верно. Немного культуры и вкусной еды. Что может быть лучше? Точно. Я так рада, что мы пришли к единому пониманию этого вопроса. Замечательно. Тогда планируем встретиться около 11 утра. Да, давайте сделаем это. Я с нетерпением жду этого. Отлично, запишу. Это будет отличный уикенд. Урок 10. Изучение местного музея. Здравствуй. Вы слышали о новом музее, который только что открылся в центре города? Отлично. Я давно хотела это проверить. Отсюда далеко. Совсем нет, это всего в нескольких минутах ходьбы от этого района. Нам обязательно стоит сходить в гости. Отлично. Мне бы очень хотелось посмотреть, какие у них есть экспонаты. Да, судя по тому, что я слышал, у них действительно впечатляющая коллекция. Отлично. Мне всегда хочется узнать больше о местной истории и культуре. Совершенно верно. Посещение музея было бы прекрасным способом провести день. Я согласен. Когда вы сможете пойти? В эти выходные я работаю. Выходные у меня тоже идут хорошо. Как насчет субботнего вечера? Суббота идеально. Весь день я свободен, поэтому мы можем посвятить время прогулкам. Звучит неплохо. Тогда я сделаю записку,
чтобы забрать тебя примерно в 2 часа дня. Замечательно. Я с нетерпением жду этого. Это будет веселая прогулка. Определенно. Немного культуры и качественного времяпрепровождения – ничто не сравнится с этим. Точно. Я ценю, что вы это предложили. Будет отлично. Мне очень приятно. Я рад, что мы можем это сделать. Увидимся в субботу. Конечно. Я рад, что мы смогли провести этот важный разговор. Дайте мне знать, чем еще я могу помочь. Сгодится. Уверен, что скоро мы снова вернемся к этой теме. Впереди еще очень много работы. Урок 11. Развитие уверенности в себе. Привет, Анна. Я хотела с тобой кое о чем поговорить. О чем ты думаешь? У меня все уши. Что ж, в последнее время я немного стесняюсь. Я хочу найти способы чувствовать себя увереннее. Понимаю. Очень важно чувствовать себя комфортно в собственной шкуре. Именно так. Есть ли у вас предложение о том, как я могу повысить свою уверенность в себе? Дай мне подумать. Возможно, мы могли бы начать с определения ваших сильных сторон и талантов. Неплохая идея. Я знаю, что хорошо умею решать проблемы, но обычно сосредотачиваюсь на своих слабостях. Сделать это несложно, но попробуйте перевернуть сценарий. Отпразднуйте свои сильные стороны. Вы правы. Мне действительно стоит начать признавать то, что у меня хорошо получается. Совершенно верно. И не бойтесь время от времени выходить из зоны комфорта. Это непростая задача, но я знаю, что она поможет мне расти и обрести уверенность в себе. Определенно. Даже небольшие шаги могут со временем иметь большое значение. Отличное замечание. Я постараюсь приложить немного больше усилий. Я рад поддержать вас на этом пути. Мы занимаемся этим вместе. Я очень благодарна за это. Твоя поддержка очень много значит. Конечно. Я знаю, что у вас это есть. Просто верьте в себя. Я сделаю все, что в моих силах. Спасибо за веселый разговор, это именно то, что мне было нужно. Урок 12. Удивительный жест. Привет, Анна. У меня есть интересная история, которой я хочу поделиться с тобой. Расскажи. У меня все уши. Вы знаете, что Эбенезер Скрудж обычно немного похож на Скруджа, верно? Да, классическая рождественская сказка о сварливом старике. Что ж, в этом году он решил удивить всех своих знакомых. Это настоящий поворот. Что он делает? Приобретите вот что. Для начала он покупает огромного гуся и отправляет его к рычитам. Ух ты! Это довольно щедрый подарок от Скрудж. Знаю, это совершенно неожиданно. Интересно, что стоит за этим внезапным изменением мнения. Возможно, призраки Рождества действительно дошли до него. Возможно, так и есть. Как будто теперь он совсем другой человек.
Будет интересно посмотреть, какие еще сюрпризы он приготовил. Совершенно верно. Мне не терпится узнать больше о его вновь обретенной доброте. Я тоже. Это трогательный поворот классической истории. Конечно. В этом году Скрудж действительно показывает себя более мягко. Мне нравится, когда персонажи переживают такую трансформацию. То же самое и здесь. Это просто говорит о том, что люди могут меняться. Определенно. Даже самые сварливые Скруджи могут сменить настроение. Мне интересно узнать, какие еще добрые дела он запланировал. Урок 13. Праздничные традиции. Доброе утро, Анна. У меня к тебе вопрос о праздничных традициях. Хорошо, давайте послушаем. Некоторые члены моей семьи очень любят рождественский пудинг, но я небольшой фанат. А, понятно. Что вы предпочитаете вместо этого? Я просто буду есть мороженое. Это мое любимое праздничное угощение. Мороженое. Да. Это уникальный выбор на Рождество. Да, я знаю, что это немного необычно, но я просто не могу приступить к приготовлению пудинга. Каждому свое. У каждого есть свои праздничные фавориты. Именно так. В прошлом году я выпил большую миску мороженого, пока остальные члены семьи ели пудинг. Похоже, вы там отлично провели время за десертом в одиночку. Это было великолепно. Мне не нужно ссориться из-за последнего кусочка пудинга. Ха-ха, я могу себе представить, что в некоторых семьях я немного соревнуюсь. А вы понятия не имеете. Мои двоюродные братья и сестры могут довольно сдержанно отнестись к праздничным сладостям. Ну, по крайней мере, у вас есть мороженое, чтобы спокойно насладиться им. Определенно. Теперь для меня это стало своего рода традицией. Мне нравится, как каждый находит свои маленькие традиции, чтобы сделать праздники особенными. Абсолютно. И мороженое — идеальный способ сделать это для меня. Я уважаю ваши нетрадиционные праздничные вкусы. Спасибо. Знаешь, нужно, чтобы все было интересно. Урок 14. Собираем вещи для поездки. Отличное предложение. Кстати, о поездках, как вы организовываете их на протяжении всего путешествия? Отличный вопрос. Для меня все дело в составлении подробного упаковочного листа. Упаковочный лист, да, звучит как разумный подход. Совершенно верно. Это помогает мне убедиться, что я не забуду все необходимое. Понимаю, как это было бы очень полезно. Есть ли у вас другие советы, как оставаться организованными? Да, я всегда стараюсь брать с собой универсальную одежду, которую можно комбинировать и сочетать. Это неплохой вариант. Максимизируйте ваши возможности при минимизации пространства. Точно. И мне нравится хранить туалетные принадлежности в небольшой удобной сумке. Отлично. Должно быть, пройти досмотр будет очень просто. Определенно.
Благодаря этому в моем чемодане все аккуратно и аккуратно. Фантастический совет. Мне придется реализовать некоторые из этих стратегий. Я с радостью поделюсь тем, что мне подходит. В путешествиях главное – организованность. Совершенно верно. Это может сыграть решающую роль в том, чтобы поездка прошла гладко. Согласовано. И это позволяет вам сосредоточиться на том, чтобы наслаждаться путешествием, не беспокоясь о своих вещах. Отличное замечание. Наличие системы действительно снижает нагрузку. Именно так. Итак, скажите мне, какие советы по упаковке вы можете посоветовать? Что ж, я всегда беру с собой дополнительную сумку для сувениров и любых покупок. Умный ход. Таким образом, вам не придется все складывать в чемодан по дороге домой. Точно. Кроме того, это оставляет место для любых неожиданных находок. Урок 15. Изучение увлечений. Отличная идея. Отлично, обязательно куплю. Я рада, что вам понравилось. Вы видели аквариумы во время похода по магазинам. Нет, я этого не сделала, но, похоже, это интересное хобби. Что тебе нравится в разведении рыбы? Так приятно смотреть, как рыба плавает вокруг. Мне это очень расслабляет. Могу себе представить. Кроме того, забота о маленьких существах должна приносить удовольствие. Абсолютно. А еще интересно проектировать аквариум и выбирать идеальные украшения. Отличное замечание. Настройка настроек звучит как половина удовольствия. Точно. Есть ли у вас хобби, которыми вы особенно увлечены? Что ж, в последнее время я занимаюсь садоводством. В выращивании собственных растений есть что-то очень приятное. А, садоводство – это прекрасно. Какие растения тебе нравится выращивать? До сих пор мне везло с помидорами и травами. Было очень приятно видеть, как они процветают. Свежие домашние помидоры и зелень – это должно быть вкусно. Бьюсь об заклад, ваша кулинария принесла пользу. Совершенно верно. Это придало моим блюдам столько аромата. И приятно отдыхать на свежем воздухе. Могу себе представить. Садоводство кажется отличным способом расслабиться и пообщаться с природой. Определенно. Есть ли у вас другие хобби, которые вы бы порекомендовали попробовать? Что ж, в последнее время я начал заниматься фотографией. Для меня это был интересный творческий путь. Фотография — это замечательно. Какие предметы ты любишь снимать? Мне очень нравится снимать пейзажи и запечатлевать красоту природы. Звучит потрясающе. Мне бы хотелось как-нибудь увидеть твои фотографии. Урок 16. Изучение новых возможностей. Здравствуйте, Анна. Я думаю, что это отличная возможность для роста и выхода на новые рынки. Интересно, расскажите об этом подробнее. Какие новые рынки вы рассматриваете? Что ж,
я изучал некоторые развивающиеся рынки, которые, на мой взгляд, имеют большой потенциал. Это очень интересно. Что вы нашли? Что вас так заинтересовало? В некоторых развивающихся странах, похоже, растет средний класс и растет покупательная способность. Вижу. Ориентация на растущую потребительскую базу может действительно принести пользу вашему бизнесу. Именно так. Меня особенно заинтриговал рынок Юго-Восточной Азии. Население огромно. Это разумный шаг. Огромные размеры этого региона открывают огромные возможности. Совершенно верно. И экономика этих стран тоже действительно начинает расти. Тогда имеет смысл изучить возможность использования этого роста. Какова ваша стратегия выхода на эти новые рынки? Что ж, я подумываю начать с нескольких целевых маркетинговых кампаний в интернете. Отличный звонок. Информационно-пропагандистская деятельность в цифровом формате может стать эффективным способом сначала опробовать свои силы. Определенно. Кроме того, я рассматриваю возможность создания стратегических местных партнерств. Партнерство с известными игроками в этих регионах – разумный подход. Определенно. Это позволяет нам использовать существующую инфраструктуру и клиентскую базу. Это разумный способ быстро закрепиться на этих новых рынках. Именно так. Я в восторге от этого потенциала, но хочу убедиться, что мы используем его вдумчиво. Похоже, вы разрабатываете всестороннюю стратегию. Уверен, что это расширение окупится. Надеюсь, что да. Это большой шаг, но я думаю, что если мы выполним его надлежащим образом, он будет значительным. Урок 17. Изучение динамичных городов. Привет, Анна. Я всегда хотела исследовать оживленный город. Как насчет Барселоны, Испания? Джон, Барселона звучит потрясающе. Я слышала, что это такой оживленный и культурно богатый город. Безусловно, архитектура, еда, арт-сцена, здесь есть что предложить. Бьюсь об заклад, там невероятная энергия. Что вы надеетесь испытать? Что ж, мне бы очень хотелось побродить по очаровательным улицам и полюбоваться потрясающими зданиями Гауди. Собор Святого Семейства определенно стоит посетить, верно. Такая культовая достопримечательность. Конечно, и я тоже хочу прогуляться по знаменитому бульвару Рамбла. Да, этот оживленный пешеходный центр идеально подходит для погружения в местную атмосферу. Совершенно верно. И, конечно, мне не терпится побаловать себя вкусными закусками и сангрией. Ха-ха, да, еда и напитки, наверное, тоже меня больше всего привлекают. Уверен, мы отлично проведем время, исследуя оживленные районы и культуру. Это было бы такое приключение. Энергия и артистический дух Барселоны мне очень нравятся. Согласовано. Думаю, это будет идеальное место для нашей следующей совместной поездки. Я продан. Давай начнем планировать наш отпуск в Барселоне, мне не терпится дождаться. Отлично, я займусь поиском лучших отелей и развлечений.
Это будет потрясающе. Отлично. Я уверен, что бы вы ни делали, вы в кратчайшие сроки почувствуете себя настоящим домом. Я ценю советы. Для начала это очень полезно. Рады помочь. Дайте мне знать, если вам понадобятся другие советы по декорированию. Сделаю. Еще раз спасибо. Урок 18. Бронирование идеального отеля. Привет, Анна. Я начинаю планировать нашу поездку в Барселону. С чего мне начать поиск отелей? А, захватывающе. Что ж, я бы посоветовал начать с отелей с хорошими отзывами и хорошей репутацией. Ладно, в этом есть смысл. На что мне следует обращать внимание при сравнении отелей? Местоположение играет ключевую роль. Вам нужно место, расположенное рядом с достопримечательностями, Определенно, которые вы было бы хотите идеально увидеть. находиться в центральном районе. А как насчет удобств и рейтингов? Да, ищите отели с хорошими удобствами, такими как бесплатный Wi-Fi, завтрак и высокие оценки. Понятно, это будут важные факторы. А как насчет цен? Есть какие-нибудь советы? Я бы порекомендовал рассмотреть различные бюджеты, чтобы найти лучшие соотношения цены и качества. Не выбирайте только самое дешевое. Это хорошие замечания. Я не хочу жертвовать качеством только ради того, чтобы сэкономить несколько долларов. Именно так. Внимательно прочитайте отзывы, чтобы убедиться, что вы выбираете лучший отель за свои деньги. Отличный совет. Я начну поиск с отелей с высоким рейтингом, расположенных в центре города. Похоже на план. Сообщите мне, как только вы сузите круг вопросов, я буду рад помочь завершить бронирование. Сделаю. Спасибо большое за советы. Это упростит планирование нашей поездки в Барселону. Рады помочь. Мне не терпится исследовать город вместе с вами. Это будет потрясающее путешествие. Я тоже. Это будет незабываемый опыт. Хорошо, пора бронировать. Поверьте, вы не будете разочарованы. Их выбор действительно впечатляет. Хорошо, я обязательно добавлю их в свой список. Спасибо за отличные рекомендации. Конечно, рады помочь. Дайте мне знать, если вам понадобится что-то еще. Сгодится. Благодарю. Урок 19. Преодоление культурных различий за рубежом. Здравствуйте, Анна. Я изучал культурные нормы во время нашей поездки в Японию. Были ли у вас какие-либо советы по этикету во время вашего последнего визита? Ах да, мне нужно было помнить о нескольких вещах. Во-первых, японцы придают большое значение вежливости и уважению. Понимаю, можете ли вы привести несколько примеров того, как это проявляется в повседневном общении? Что ж, такие вещи, как поклон при приветствии, использование почетных грамот и избегание прямого зрительного контакта, могут быть очень важны. Хорошо, приятно знать. А как насчет таких вещей, как чаевые или манеры за столом? О чем мне там следует знать? Определенно. В Японии не принято давать чаевые, и не стоит начинать есть раньше, чем пожилой человек сидит за столом.
Ах, об этом стоит помнить. Каких оплошностей мне следует избегать, если я хочу никого не обидеть? Не указывайте палочки на палочки и старайтесь не сунуть их прямо в рис, так как это связано с похоронами. Ура! Хорошо, что вы заранее мне об этом рассказали. Мне придется внимательно отнестись к подобным культурным нюансам. Совершенно верно. Японцы очень соблюдают этикет, поэтому предварительное исследование будет иметь большое значение. Конечно. Есть ли что-то еще, что мне нужно знать, чтобы погрузиться в атмосферу и получить более аутентичные впечатления? Еще один момент. Попробуйте выучить несколько основных японских фраз, таких как «спасибо» и «извините». Местные жители очень ценят приложенные усилия. Отличный совет, я обязательно изучим некоторые ключевые фразы. Большое спасибо за все полезные советы. Рада поделиться тем, что узнала. Просто дайте мне знать, если у вас возникнут другие вопросы по мере планирования. Хорошо, я очень признателен, что вы нашли время, чтобы убедиться, что я готов. Это сделает наше путешествие намного более комфортным. Технология. Да. Знаете, у меня есть друг, который занимается разработкой программного обеспечения и любит это. Разработка программного обеспечения. Да, у меня нет большого опыта в этом деле, но, возможно, на это стоит обратить внимание. Определенно, технологическая индустрия сейчас процветает. Есть так много разных путей, по которым вы можете пойти. Да, это хорошее замечание. Там есть множество вариантов для изучения. Урок 20. Смена обуви на один день. Привет, Анна, я просто подумала, разве ты никогда не хотела бы, чтобы мы могли поменяться местами на один день? Ха-ха, поменяйтесь местами. Что вы под этим подразумеваете? Знаете, это как поменяться ролями на один день. Интересно, каково было бы ходить в твоей обуви? Ах, я понимаю, о чем ты говоришь. Это интересная мысль. Что заставило тебя задуматься об этом? Не знаю, наверное, мне просто было интересно узнать, какие у нас разные взгляды на жизнь, на разных этапах и все такое. Это справедливое замечание. Могу себе представить, что увидеть мир с точки зрения пожилого человека было бы очень интересно. Точно. Например, с какими уникальными проблемами вы сталкиваетесь, о которых я, возможно, даже не подозреваю. Ну, во-первых, есть физический аспект старения. Простые задачи со временем могут усложняться. Могу себе представить, что это было бы неприятно. И я уверена, что ментальная и эмоциональная сторона старения имеет свой набор препятствий. Совершенно верно. Мудрость, которая приходит с возрастом, бесценна, но она часто сопровождается чувством утраты и ностальгии. Я никогда не думала об этом таким образом. Наверное, я всегда видел положительные стороны старения. Это понятно. Легко идеализировать этот опыт, если вы сами его не пережили. Вы правы, у меня, наверное, довольно ограниченная перспектива. Обмен местами действительно может помочь мне развить в себе сочувствие. Точно. И кто знает, может быть, я бы кое-что узнала о радостях молодости, если бы мы поменялись местами на один день.
Отличное замечание. Это может быть взаимовыгодный опыт. Сейчас я очень заинтригован этой идеей. Я тоже. Нам определенно стоит подумать о том, чтобы воплотить это в жизнь хотя бы в нашем воображении. Это может быть упражнение, открывающее глаза. Совершенно верно. Если да, то я игра. Давайте посмотрим, чему мы можем научиться на примере уникальных преимуществ друг друга. Ха-ха, скажем так, я ушел оттуда так быстро, как только могли унести меня ноги. Определенно душераздирающий момент. Могу только представить. Что ж, спасибо за все отличные советы. Я все больше и больше в восторге от этого похода. Урок 21. Навигация по переговорам. Утро. Я хотел спросить вас о переговорах, которые мы обсуждали. Ах да, переговоры. Что вы хотели узнать? Что ж, мне интересно, какой подход вы выбрали. Казалось, что вы смогли прийти к соглашению, несмотря на первоначальные ожидания. Отличное замечание. Вы правы. Ожидания оправдались не сразу, но мы были готовы к переговорам. Понимаю. Так что же послужило ключом к нахождению этих точек соприкосновения? Терпение и гибкость сыграли решающую роль. Мы должны были быть готовы скорректировать свои позиции и по-настоящему прислушаться друг к другу. Ах, я могу себе представить, что это не всегда было просто. Переговоры иногда могут быть довольно напряженными. Совершенно верно. Но мы сосредоточились на наших общих целях, и это помогло нам справиться со сложными задачами. Ах, понятно. Должно быть, было жизненно важно сохранить эту общую картину. Определенно. Легко увязнуть в деталях, но мы ориентировались на конечный результат. В этом есть большой смысл. И как вам удавалось сохранять спокойствие на протяжении всего? Что ж, я поняла, что контроль над эмоциями играет ключевую роль в переговорах с высокими ставками. Злость обычно не помогает. Хорошие замечания. Сохранение уравновешенности позволяет мыслить более стратегически. Именно так. И это задает лучший тон всему процессу, что может сыграть решающую роль. Аго, похоже, вы действительно в этом разбираетесь. Какие-нибудь другие советы вы можете поделиться? Я бы сказал, что подготовка тоже очень важна. Чем больше вы разбираетесь в ситуации, тем лучше вы можете предвидеть трудности. В этом есть смысл. В таких ситуациях знание — сила. Совершенно верно. И не бойтесь проявлять творческий подход. Иногда нестандартное мышление может открыть новые возможности. Мне придется это запомнить. Переговоры — это искусство, не так ли? Урок 22. Сберегательные находки и спрятанные драгоценные камни. Привет, Анна. Ты в последнее время была в хороших комиссионных магазинах. Знаете, у меня есть. Мне нравится находить эти спрятанные драгоценные камни в благотворительных магазинах. У них так много характера. Верно. Как будто никогда не знаешь, на какие удивительные вещи ты наткнешься. Точно. Охота — это половина удовольствия.
Нашли ли вы в последнее время какие-нибудь интересные находки? На самом деле, да. Я взял эту винтажную камеру, которая мне очень нравится. А, винтажная камера. Похоже на настоящее сокровище. Что это за вид? Это старый Polaroid 70-х годов. Мне не терпится попробовать его. Polaroid, как весело. Эти мгновенные фотографии выглядят так уникально. Определенно. Я надеюсь сделать с его помощью несколько действительно крутых снимков в стиле ретро. Бьюсь об заклад, вы добьетесь отличных результатов. У полароидов такая особенная эстетика. Совершенно верно. И что самое приятное, я заплатил за него всего несколько долларов в благотворительном магазине. Ни за что. Это отличная сделка. Экономия — лучший способ найти ценные вещи с ограниченным бюджетом. Не могу не согласиться с этим. Мне нравится получать удовольствие от охоты и получать удовольствие от выгодных сделок. Я тоже. Это все равно, что искать маленькие спрятанные сокровища, отправляясь по магазинам за покупками. Именно так. Вы действительно должны держать глаза в поле зрения, но оно того стоит. Определенно. Я уже с нетерпением жду нашего следующего приключения в сфере сбережения. То же самое и здесь. Возможно, в следующий раз мы сможем обменяться фотографиями наших последних находок. Похоже на план. Уверен, мы оба поделимся интересными новыми произведениями. Не могу дождаться. Лучше всего экономить.